Друзья, всем привет! 24 февраля 2025 года. Время 15:30. Решил я выбраться к морю. Вот так у нас сегодня засыпало все снегом, начиная с ночи. И сейчас до сих пор сыпет. Все-таки под конец февраля, перед самой весной, зима решила, как говорится, поднасрать нам на юге здесь. Ну ничего, ничего. Это я с улицы Пролетарской выезжаю на объездную. И решил все-таки проехать к морю я. Заболел, как некоторые знают. Температура утром была 39,3. Сейчас температуру сбил. Выпил терафлюс. Ну и решил проехать быстренько к морю. Посмотреть море и уже и показать вам. Вот, друзья, по улице светло я иду к морю. Минус 2 градуса показывает. Но столько снега мы за всю зиму не видали. Да и вообще практически его не было. Вот такая картина. Съездил в нарды, короче. Сыграл, но капитально приболел. Вчера прям еле доехал. Просто думал, с ума сойду. Морозит, голова разламывается, температура за 39. Тошнит, кашель, короче. Весь букет, причем у нас там на турнире еще несколько человек заболели. Пока по факту, как приедут домой, неизвестно, кто еще. Видимо, какой-то вирус гриппа гуляет сейчас. Хотя одевался вроде тепло. Так, ну что, пойдемте быстренько на пляж. Прям так я уж, чтобы целый день дома не быть, проветриться, развеяться, размяться. К морю буквально подойдем, посмотрим море. И пойду я обратно, чтобы еще раз не продуло. Хотя слуп одел. Дышу через него. Вот так тут песочек разворотили. Даже пляж у нас в снегу. Смотрю, табличку прикрепили на столбе. Прохода нет. Не знаю. Была ли она раньше, может, не обращал внимания. С какого стати они, с какой стати на общественные пляжи будут закрывать проход. Ну и все пляжи не проконтролируйте, табличками не обвешаете. Ну, видно. Мазута по-прежнему полно уже сочетаний со снегом. Скорее всего, март усиленная будут работы, и март будет показательным в этом плане. Собственно, я так и говорил своим знакомым, постоянным отдыхающим, что март будет показательным. Ну, видите, невзирая на погоду, вот механическая установка по просеиванию песка. Вот ее испытывают здесь даже в такую погоду. Так, ну вот, вышел я к морю. Здесь же металлоискатель. Волонтеры с очками по ловле птиц в мазуте. Но я что-то сомневаюсь, что в такой шторм они кому-то здесь что-то выловят. Такое море, вот такая у нас картина. Маслом. Так, все, друзья, убегаю я. Показал море, показал пляж. Сделал фоточки. Пронизывающий ветер, а тем более я еще прям серьезно болею, поэтому убегаю. Всем спасибо, не такой репортаж, но после небольшого перерыва я просто обязан был снять что-то, показать. Наше любимое море здесь, мазут пока никуда не делся. Вот такая обстановка. Ставим лайки, подписываемся на канал и всем хорошего понедельничного вечера.